Сегодня День учителя. Это особенный день для меня. Это не просто праздник, не просто профессия в моей жизни. Несколько месяцев назад я написал стихотворение. Мало кто его слышал. Сейчас его зачитаю. Надеюсь, у меня получится нормально. Потому что это не первый дубль. И, возможно, мой учитель по литературе не поставил бы мне 5, но все же я попробую. За крепкое здоровье, за чуткость и тепло к другим. На сим академическом застолье бокал и тост я адресую им. Умение в другом видеть себя, способность наставлять на путь, терпение закрывать глаза на лень и своенравие чуть-чуть. Возможность слова дать, без страха острого словца. Талант не оборвать, дослушать до конца. Поощрить за конструктивный спор, родивший истину, сжигающую ссор. Скопление ошибок и пробелов исправить молча, в работе переделав. Давать в 3 раза больше, чем можем мы с собой унести. Остаться на работе дольше, устало домой ноги донести. Гореть костром, не оставляя тени, соединяя в круг горящие сердца. Услышать в чужой мысли трели лесного молодого соловья. За этот дар великий учить, учиться и любить. За этот важный и порой безликий талант учителя в ученике себя превосходить. Бокал и тост за вас, за вечных, за любимых. Спасибо вам за нас, нашедших путь свой в этом мире. С праздником, дорогие учителя!